Віраю, це програма Любов та місто. Програма про життя найкращих людей у найкращому місті. І я її ведуча Олена Кравцова. Сьогодні в нашій програмі ви побачите перший міжнародний вокальний фестиваль у рубриці Культурне життя, а також прем'єра фільму Право на життя». у Рубриці світ родини» ми вас познайомимо зі студією П'ять вершин». І наостанок, як завжди, наша постійна рубрика Дефітерапія. Не перемикайте. Інформаційний партнер програми перший єдиний журнал для сильних, стильних і впевнених у собі жінок за кермом. Журнал Автоледі. Ми допоможемо жінкам-водіям робити менше помилок, а головне навчитися виходити зі складних ситуацій. Автоледі. Свою дорогу обираю сама. в якому брали не только дорослые, а и дети. А таланты оценивали наиболее деятельные мастерства Харкова и Украины. Ну, вначале, когда меня пригласили, я немножечко так снисходительно относился, думаю, ну, конкурс, наверное, как, ну, такие самодеятельные ребятки выйдут на эту сцену, ну, будем относиться снисходительно, но когда э, попали на конкурсный день, и когда увидели, что эти ребятки э, дают фору, и такую вот мощную даже фору профессионалам, стало очень интересно, очень здорово, и первый и второй день мы открыли очень много ребят, которые для нас, например... Были где-то там вот на окраине, а сейчас мы увидели, что есть таланты, которые надо просто продвигать и брать их на концерты почаще. Я как режиссер уже увидел ребят, которые действительно могут выступать спокойно на больших площадках Харькова. Поэтому я очень рад и ура фестивалю, потому что такое чудо, которое вот этот вот международный фестиваль. Естественно, хотелось бы, чтобы его больше финансировали и продвигали, потому что наши дети, это действительно наша смена, наше поколение. Мы должны все вкладывать в них. Мы рады приветствовать вас в этом прекрасном зале. Конечно же, хотим сказать спасибо всем. я хочу сказать, что фестивали должны развиваться, они должны жить. Наш город огромный, красивый, талантливый. У нас много детей, они танцуют и поют. Они должны встречаться, они должны дружить, они должны петь. И я очень хочу, чтобы в наш город приезжало много людей. Нам не могу сказать, что удалось привлечь много-много людей из других городов, но все же представители Греции, Армении, Грузии у нас были. нам приехала Полтава, к нам приехал Днепропетровск, к нам приехала Западная Украина, Центральная. Я надеюсь,

есть конкурсанты, хорошие дети, в основном это харьковчане, что тоже отрадно, что это харьковчане, наши, наши таланты нашего города. Поэтому если я думаю, что этот фестиваль будет жить. Говорят, что первый блин комом, да, международный International Sound Muslim Hyper. Но комом он не получился. Вчера прекрасно сели детский. Позавчера хороший конкурсный день был. Сегодня какой праздник. Все в каком-то подъеме. Прекрасно организатором огромное спасибо. членам жюри огромное спасибо. Я думаю, что он будет жить. Я так очень, очень хочу. Ковчанин пел песню знаменитой певицы Аллы Пугачёвой. Это песня «Свеча». Я очень рад, что смог вырвать эту победу буквально за вами.

Не дивлячись на те, що щойно завершився перший міжнародний вокальний фестиваль. Більшість суддів впевнена, що другий вокальний форум не за горами. З вами була рубрика Культурне життя всього найкращого. Громадська організація Центр равне право на життя» сьогодні презентує фільм, який присвячується Дню боротьби із раком. Презентація цього фільму пройде не тільки в Харкові, а ще й у восьми містах нашої країни. мероприятие состоит в том, что мы хотим через общественную организацию, которая является партнером нашего Департамента охраны здоровья, Департамента труда и социальной политики, привлечь ваше внимание прежде всего, потому что вы много можете. Вы можете через средства массовой информации проводить громаду ту информацию, которую мы сегодня хотим передать. Через этот фильм, через это мероприятие людям. Сама болезнь рак, наносит ли какую-то рану на самооценку девушки? Да, конечно. Ведь для женщины очень важно понимать, что она женщина. Такое заболевание, как молочная железа, лишает ее некой идентичности. Многие женщины после операции, даже успешной операции, пребывают в очень депрессивных состояниях из-за того, что они теперь не могут ответить на вопрос «Кто я теперь?». Человек узнает о своем диагнозе, для него жизнь делится на да, до и после. Это звучит как приговор достаточно часто, и поэтому очень важно застать человека, оказать ему помощь именно в момент постановки диагноза. Открыта большая тема для разговора, обсуждения, понимания в обществе в целом. Светлана, возможно ли предотвратить как-то болезнь рака? Существуют ли какие-то особенные методы ранней диагностики? Ну, понятие того, что предотвратить процесс, практически невозможно. Но существует понятие диагностики, ранней диагностики, понятие скрининга. Что такое скрининг? Женщина до 40 лет должна бы хотя бы раз в год делать УЗИ молочной железы, а после 40 лет раз в год должна делать маммографию. Маммография и УЗИ молочной железы позволяют выявить онкологическую патологию в ранней стадии. Люди, берегите себя. Не ленитесь пойти обследоваться. Не дай Бог уже какие-то у вас подозрения возникли, какие-то первичные симптомы. Пожалуйста, постарайтесь сделать все, чтобы понять, что происходит с вашим организмом. Потому что чем позже, тем тяжелее лечить. Мне очень понравился фильм. Хочу, чтобы было больше таких фильмов. Они дают человеку понимать, что нужно за собой следить, следить за своим здоровьем, что проще пойти рассмотреть себя у специалистов, чем сидеть дома и выжидать, когда будет проблемы. Цього фільму розказати всім, що рак – це не вирок. Цю хворобу можна перемогти. Головне вчасно звернутися до лікарів. Цінуйте своє життя та бережіть своїх близьких. З вами була рубрика Культурне життя на все добре. Чи знаєте ви, як розвинути інтелект та особистість вашої дитини, щоб потім у майбутньому не виникало проблем зі шкільним навчанням та спілкуванням? Не знаєте тоді дивіться нашу постійну рубрику Світ родини, де сьогодні я вас познайомлю із студією п'ять вершин». Здравствуйте, Даниэла. Расскажите, пожалуйста, про вашу студию и ее основные задачи. вершин» — это тренинговый психологический центр, который объединяет ребят, начиная с 1 по 11 классы, подростков, школьников Харькова, в клубы развития способностей. В этих клубах ребята могут получить опыт общения, могут научиться не стесняться во время выступлений и налаживать контакт. Также в клубах по развитию интеллекта ребята учатся креативно, творчески мыслить. Совсем скоро заканчивается школа. Законное занятие. Что вы можете предложить участникам вашего клуба летом? На базе нашей студии будет действовать тренинговый лагерь, в котором могут участвовать как участники нашей студии, так и все желающие. Тема лагеря будет посвящена общению и развитию лидерских качеств. Приглашаем ребят с 1 по 11 классы и подробности ваши телезрители могут узнать на нашем сайте или посетив нашу студию. Мы в этот клуб в Сусени, и первое, что действительно отличает э, за этот период, э, стал более мой сын уверенный в себе. Однозначно мы и шли с этим запросом, и действительно так оно и есть. Андрей, здравствуйте. Скажите, пожалуйста, когда родителям следует уделить особое внимание развитию интеллекта их ребенка? Всегда следует уделять. Никогда не рано начать и, в принципе, никогда не стоит прекращать этим заниматься. Какие методики вы используете при занятиях в клубе? Мы работаем по методу Эдварда Дебона. Вот. Это очень известный специалист по развитию креативности и обучению мышления. И он говорит, что мышление – это точно такой же навык, как и в данной велосипеде, ему точно так же можно научиться. То, есть, то, что дают в школе – это как левое заднее колесо машины. Оно ничего плохого не нет самом по себе, но на одном левом заднем колесе далеко не уедешь. Там нужно еще доставить остальные колеса, вот именно этим мы занимаемся здесь. здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, какие результаты в развитии вашего ребенка вы видите после посещения клуба? Во-первых, я думаю, что он стал более общительным. Он стал делиться своими впечатлениями и эмоциями, потому что он более такой закрытый был в себе, а теперь гораздо более открытый. Но на самом деле для меня самое главное то, что вот он ходит сюда с сентября месяца, это фактически год, и это единственное место, куда он ходит с удовольствием и не бросил. Я веду три клуба в студии ⁇ Пять вершин ⁇ Собственно, это клубы Оратор, лидер и психолог ⁇ Оратор и лидер ⁇ это наши старенькие клубы. Это уже не первое поколение, которое мы будем выпускать. И психолог, он м, чуть более молодой, скажем так. Да? Вот. И, ну, в общем, во всех наших клубах занятия направлены на то, чтобы решить какие-то вопросы, с которыми ребята к нам приходят. У каждого это что-то свое. Кто-то хочет лучше общаться, кто-то хочет лучше уметь выражать свои мысли, кто-то хочет лучше узнать себя и других людей. Мы проводим это вот в форме таких игр очень неподвижных, очень интересных для ребят. И в форме тренинга они очень хорошо открываются друг с другом. Я тут тоже с начала года. Мне тут сразу тоже очень понравилось, потому что много разных интересных игр, и уже много себе можно узнать. И, ну, тут весело. Нашел много друзей. Я пришла в конце зимы, и мне здесь сразу очень понравилось. В подростковом возрасте весь вопрос психологии очень обостряется, и во многих ситуациях этот психологический клуб мне очень помог. Здесь очень много упражнений интересных, которые помогают в, повседнев... в повседневной жизни и завоевать доверие. И вообще, приходите к нам, у нас тут весело. <связь> Шановні батьки, допомагайте своїй дитині дізнаватися більше цікавого та пізнавати світ. І в майбутньому ваша дитина буде вам вдячна. Це була рубрика Світ родини всього найкращого. Студія п'ять віршин запрошує школярів Харкова на заняття до захоплюючих клубів розвитку здібностей. Клуб оратор, лідер, «Ейнштейн», інтелект і психолог. П'ять вішин, підкорюючи вершини здібностей. Мы вам покажем модеростный свет, учи мы маленькой принцессы. Приходи у в торговое развлечательное центре ДАФИ. Привет. Я настоящая принцесса. Мой день начинается, как у любой обычной девочки. Я просыпаюсь, чищу зубы, умываюсь, начинаю одеваться. Еще немного и я буду готова. Кстати, зовут меня Александр. Вот здесь и начинаются мои приключения. Как же я люблю украшения. Мне в очень нравится, потому что мы с родителями часто приходим сюда. Здесь есть все, очаровательные платья, сказочные замки и много-много всего интересного. А главное, я не потеряюсь. платье. Именно то, что я искала. Итак, платье я выбрала. Что еще такого мне сделать? Точно. Мне не хватает красивой прически. Мне прическа просто необходима. Ведь без нее я не буду выглядеть так, как настоящая принцесса. have best day today. I never а не people. дафе зустрінемося в дафі. Банасе усіх бажання тільки дафі на все оновлюємось разом з природою. Поспішай! Зустрічай нові колекції в улюблених магазинах. Одяг та взуття відомих торгових марок з колекції весна літо 2013 тисячі Чекають на тебе за адресою Метро Героїв Праці, торгово-розважальний центр Дафі. Саша! Саша! Саша, ты здесь? Саша, где, где она может быть? Я знаю, где. Поехали. Точно. Итак, я готова. И как в настоящей сказке, принцессу должен ждать бал. Но бал, как по мне, это скучно. А я хочу веселье. я виновата. Конечно, что ушла без спроса. Но с другой стороны, я же девочка самостоятельная, и ничего со мной не произошло. И я знаю, что родители меня любят и беспокоятся за меня. А вообще я считаю, что каждая девочка принцесс стоит только поверить в это. А быть принцессой не так уж сложно. У меня, к примеру, это сегодня получилось. свежі випуски нашої програми на інформаційно-розважальному порталі про Это Це була програма «Любов та наилучшего. Всього найкращого!